3 дня назад в Абхазию прибыла делегация бизнес-сообщества из Ставропольского края, которую возглавила президент Пятигорской торгово-промышленной палаты Лариса Карташова. В рамках поездки гости посетили различные предприятия, комплексы и гостиницы. В третий заключительный день визита торгово-промышленная палата Абхазии провела расширенную встречу абхазских и российских предпринимателей. Сегодня мы не просто пригласили вас на такую встречу, мы специально организовали живое общение. Я думаю, что в условиях пандемии для торгово-промышленной палаты в этом году это первая бизнес-делегация, которая посетила Абхазию после отмены ограничений по пересечению абхазо-российской границы, тех карантинных мер, которые были приняты еще в марте текущего года. Формат живого общения, он всегда наиболее эффективнее работает. Это тот формат, который уже давно зарекомендовал себя. Хочется отметить, что наши коллеги прибыли в Абхазию не в первый раз, посещали разные наши мероприятия, в том числе и Абхазо-Российский деловой форум. Товарооборот между Абхазией и Ставропольским краем есть. Правда, отметила Тамила Мерцхулава, импорт доминирует над экспортом. Если говорить о товарообороте за 2019 год, то он составил чуть более 4 миллионов долларов США, а за 8 месяцев текущего года он составил чуть более 1 миллиона долларов США. Что касается товарной номенклатуры, то в Республику Абхазия импортируется продукция из Ставропольского края. Это мясо, мясная продукция, продукция мукомольной промышленности, газированные минеральные напитки, химическая продукция и многое другое. Что касается экспорта из Абхазии, то это в основном алкогольная продукция и фрукты, абхазские фрукты. Нам очень хочется верить в то, что сегодняшняя встреча станет новым таким шагом. Это будет новое начало в расширении уже существующих взаимоотношений между Абхазией и Ставропольским краем. Президент Пятигорской торгово-промышленной палаты Лариса Карташова отметила, что в делегацию Ставропольского края, которая посетила Абхазию, вошли представители 5 крупных предприятий. Среди них цех по изготовлению оборудования для фасовки, предприятия по производству антисептических средств и бытовой химии. Тамила Валерьевна, вам отдельное спасибо. Очень приятно то, что вы продолжаете ту линию, которую начал мой близкий друг Геннадий Леонидович Гагуля. Для меня всегда Республика Абхазия будет, конечно, памятью этого великого человека. Со своей стороны я готова предложить все возможности, которые есть у нашего региона, для того, чтобы мы могли вместе подниматься, расти экономически, в социальных направлениях и делать наши страны более могущественными. Эта деловая миссия организована Фондом поддержки Ставропольского края. Мы действительно провели сначала маркетинговые исследования по тому, какие направления будут востребованы. Мы очень плотно советовались с нашими абхазскими коллегами и выбрали, хотя и небольшое количество, 5 предприятий, но это те предприятия, которые каждый из них имеет возможность на взаимодействие и контакты с абхазской стороной именно результативные. Далее представители 5 крупных предприятий Ставропольского края провели презентации своих производств и товаров для бизнес-сообщества из Абхазии. У предпринимателей 2 стран была возможность задать интересующие вопросы и договориться о сотрудничестве. Это прежде всего формат, созданный для вас. Это возможность не просто услышать и получить какие-то предложения, которые, возможно, в перспективе вы сможете развивать на взаимовыгодной основе, на долгосрочной основе. Это прежде всего живое общение, которое всегда заменяет формат онлайн-общения. В ходе встречи были заключены договоры между фирмой Light и абхазскими компаниями Шлара, агентство Ацетук Тревел и Гаруда Экспресс. Завершая официальную часть встречи, президент торгово-промышленных палат Тамила Мерцхулава и Лариса Карташова обменялись памятными подарками. Анастасия Никонова, Торник Амичба, Абаза ТВ.